Всем привет! Значит, хочу сегодня рассказать вот про эту свою, так сказать, самодельную решетку. Чехол я все так еще не сделал. Ну, пока что у меня просто вот в этой трубке все хранится. Значит, вот горит мой костерчик. 2 бревна. Вот. Ну и, собственно говоря, как мы можем посмотреть, собирается все это элементарно. То есть, ну, естественно, если у нас еще какое-то есть мясо, мы просто нанизываем на шампуры, кладем и поджариваем шашлык, делаем что-нибудь подобное. А так мы пока что просто вот собираем эту решетку. Кстати, вот нужно сказать, что, наверное, вот эти углы надо будет отрезать. В них совершенно нету никакого смысла. Вот. Ну вот. Вот наша решетка моя получилась. Поворачиваем. И вот просто кладем на костер. Костер у меня сейчас разгорится, я просто только что подкинул дровишек. Ну, собственно говоря, дальше мы берем котелок, ставим и готовим здесь какую-то пищу. То есть, вот, смотрите, котелок будет отлично здесь стоять. Вот. В любом месте. И, как вы понимаете, сюда можно поставить не одну эту тару. По большому счету, вы можете сказать, что можно было просто наложить шампуров, но шампуры будут крутиться, это раз. И, конечно, когда стоит вот таким образом шампур на ребре, то гораздо жестче все это дело получается. Ну, собственно говоря, я думаю, все это понятно. На этом все. Всем спасибо за внимание и до встречи в следующих видео. Как это все снимать после того, как еда будет приготовлена? Ну, во-первых, вы видите, огонь уже горит, вот эти края, они холодненькие. Мы просто за них тянем, скидываем решетку на землю. Она у нас быстро остывает. И, собственно говоря, все. Все, всем спасибо за внимание.